Здравствуйте! С вами Анна и мой канал Фишки-Солишки. Сегодня у нас долгожданная большая распаковка с Алиэкспресс. Вполне себе полноценная, потому что все посылки, которые я ожидала, до меня дошли. Я готова вам все-все показать и вместе с вами протестировать. Напоминаю, что все ссылочки вы найдете внизу под видео в инфобоксе, а цены в нижнем правом углу. Давайте же скорее смотреть. Прежде чем мы начнем, я хочу извиниться за свои покоцанные руки. В этом виноват малолетний меховой преступник, который вам уже был известен по прошлым видео. Это шоколадный вислоухий котенок, у которого абсолютно нет кнопки, энергии моря и непонятно, как его остановить. Его надо в поликлинику сдать для опытов. Вот-вот. В прошлой распаковке было много кухонных гаджетов, которые вызвали много обсуждений в комментариях. Сегодня я вам покажу еще один заказанный мною кухонный гаджет. Обратите внимание, как все хорошо упаковано. Видно, что продавец заботится о своем товаре. Здесь у нас зарядный шнурочек, micro-USB. Это измельчитель овощей. Тут у нас инструкция подробная на английском языке. Но мы, конечно, с вами будем вместе тестировать, смотреть и проверять, как это все дело работает. Очень она у нас длинная, ну, возможно, кому-то будет это интересно. Поставьте на паузу и почитайте. Ну, а теперь сам измельчитель. Он небольшого объема, поэтому в нем можно порезать какую-нибудь луковицу, небольшую морковку, ну и тому подобное. Итак, здесь у нас ножи, 3 штуки, достаточно острые, пластик качественный. Объем чаши, как я уже сказала, небольшой. И главное, что этот гаджет работает от электричества. У меня есть подобный механический, я вам его тоже обязательно покажу. Ну а сейчас мы будем тестировать вот этот. Чтобы закрыть крышечку, нужно попасть вот в такие пазы. Никак она не закрывается, не защелкивается, просто вот так опускается. И нажимаем. Вот так начинают быстро работать ножи и измельчать наши с вами овощи. Итак, я хочу измельчить, конечно же, лук. Закидываем туда лук, закрываем, нажимаем кнопку. Я не ускоряла видео, чтобы вы видели, насколько быстро он работает. Работает шикарно, очень мягко, никаких препятствий он не встречает. Мне понравилось. Принцип такой: чем больше вы нажимаете на кнопку, тем мельче у вас будут кусочки. Мне показалось, что не всю луковицу он разбил, поэтому я нажимаю еще. И вот теперь мы с вами посмотрим, насколько мелко он нам все это порезал. Прибор отлично измельчил весь лук, никаких крупных кусочков я не вижу. Единственный вопрос, который у меня остался, это как узнать, что он сел, когда его заряжать. Есть какой-то световой сигнал на крышке, голубенький, но непонятно, что это значит и когда пора. Как видите, принцип работы простой, а все гениальное, как известно, просто. А сейчас я вам покажу такой же гаджет, такого же принципа. Это шведская фирма «Белый кот», с ней многие знакомы, мне писали о ней тоже в комментариях. Такой измельчитель у меня уже больше 10 лет. Очень качественный продукт, и он механический. Вот так вот с помощью такого рычага мы самостоятельно крутим эти ножи. Ну и, соответственно, чем мы с вами чаще покрутим, тем мельче будут наши кусочки. Объем здесь гораздо больше. И здесь можно, конечно, и 3-4 луковицы запросто порезать. Но если что-то нужно быстро и немного, то тот, конечно же, будет хорошим помощником. И занимает место он на кухне очень немного. Отдельно хочется отметить, что оба этих гаджета отлично моются. Просто вынули ножи, сполоснули чашу и все. Это, конечно, тоже большое подспорье хозяйкам, поэтому кому нужно, всем советую. А в этой посылочке ко мне пришел набор отверток для телефона. Я уже говорила о нем в обзоре Fix Price, там я купила тоже набор мелких отверток, но они оказались недостаточно мелкими. Итак, здесь в наборе присоска, которая позволяет снять экран телефона, ключ для сим-карты. Здесь у нас всякие ковырялочки пластиковые, чтобы можно было подцепить. Вот такая и вот такого плана тоже. А это медиаторы для игры на гитаре. Шутка.
Это тоже такие пластиковые штуковины, чтобы можно было подцепить экран телефона и спокойно его снять. Телефоны все разные, а набор универсальный. Ну и, собственно, 4 отверточки, 3 крестовые и 1 плоская. Очень маленькие и позволяют вот эти винтики совсем-совсем мелкие в телефоне выкрутить. Такой набор у нас был в комплекте с экраном, который мы брали дочке, но он остался на даче. Эту посылочку мы очень ждали. Это пришли чехлы на карты. Эти чехлы мы используем для карт школьных и в детский сад, чтобы пройти. И вот моя дочка потеряла чехол. Кто меня давно смотрит, видели, что я брала крепежи специальные, чтобы вытягивать такую карту отдельно. Чехлы у нас были, но вот она умудрилась потерять чехол, а не ту штуку. Вот таким образом вставляется у нас школьная карта. И что мне нравится именно в этих чехлах, что закрепляя вот за эти отверстия, карта никуда не денется, потому что из той могло все это дело выпасть. Вот такого принципа крепеж. Мы его цепляем здесь на кнопочку. И вот посмотрите, мы закрепили, и все, и карта остается там. Так вот, у нее остался вот этот крепеж, а чехол каким-то волшебным образом потерялся и оторвался. Здесь у нас пружинка, вот так вот мы тянем, вешаем на рюкзак, и она берет, просто оттягивает и обратно. Очень удобные штуки. И вот эти китайские, которые я на Али заказала, оказались гораздо прочнее и лучше, чем те, которые продаются у нас в магазине. Те у нас все летели, а этот еще у нас ни один не сломался. Всем советую, кто у нас школьник и детский сад ходит с такими картами. Следующая посылка сборная небольшая, в ней всего 2 товара. И в первой посылочке у меня чехлы. Я вам показывала уже такие чехлы. У этого продавца я заказываю все время. Он, во-первых, очень ответственный, а во-вторых, у него очень качественные чехлы. Все чехлы силиконовые, прозрачные и с вот такой вот металлической окантовкой. Классно смотрится. У меня тоже такие, как вы понимаете, цвета морской волны. Это телефон дочки, я ей взяла розовое золото. Очень красиво. И главное, что они быстро не стираются, как это было с другими чехлами, которые я брала на Алиэкспресс. А также я взяла дочке вот такой глянцевый, непрозрачный чехол. Тоже очень красивый и качественный. Все чехлы силиконовые, поэтому они очень легко снимаются и очень легко надеваются, но при этом плотно держатся. Все кнопочки и отверстия совпадают. А это чехол моего мужа. У этого же продавца мы брали. И носил он его что-то больше, чем полгода. А это для моего мужа рекорд. И, как видите, чуть-чуть пообтерлась только в уголке. Конечно же, прозрачная часть желтеет. Это, к сожалению, проблема всех таких силиконовых чехлов. И вот я взяла ему на смену черный. И черный смотрится даже лучше и интереснее, чем такой фиолетовый. А во второй посылке оказалась кисточка для маникюра, и мы ее подробно с девочками посмотрим в нашем маникюрном разделе в конце видео. Следующая посылка тоже сборная, и в ней оказалось 3 товара. Давайте посмотрим, конечно, что же в этой коробочке. А здесь мне пришел термометр электронный, наконец-то я тоже до него добралась. В общем-то, я брала его для детей. Он очень удобен для того, чтобы измерить температуру, когда малыш спит. Но пока он шел, мой младший сыночек успел уже поболеть. Был бы, конечно, он мне кстати. Ну что ж поделать, обошлись ртутным. В комплект входит сам термометр, бумажечка, на котором написано, что продукт сертифицирован, что приятно, и инструкция очень длинная и подробная. Посмотрите, фигура 1. Фигура 2. Печальная. Но я надеюсь, что не печальная. Давайте разбираться с этим термометром. Итак, у него есть экран, который заклеен защитной пленкой. 3 кнопки на корпусе и кнопка, которой мы измеряем. В целом все. Все очень просто. Внизу в ручке имеется отсек для батареек. И требуется здесь 2 батарейки типа 3А, то есть мизинчиковые. Мы сейчас с вами их вставим и проверим, как он работает. Термометр сразу включился, и на экране мы видим вот такую надпись.
Нажимаем кнопочку и пробуем измерить, надеюсь, температуру тела. 35,8, стало быть, остываю. Но, честно говоря, в комнате прохладно, потому что сейчас морозы. Две маленькие кнопочки на корпусе – это у нас память, сколько раз мы измерили и какая была тогда температура. Вот видите, здесь вот этот индикатор. А внизу смайлик. Если температура нормальная, он улыбается, подозревая, что если высокая, то он плачет. А вот большой кнопкой мы с вами как раз и переключаем температура поверхности, температура тела и температура в комнате. Вот здесь написано, смотрите, surface – это температура поверхности, body – это тело и room – это комната. В целом, мне очень понравился такой термометр, удобно. В следующей посылке оказалась насадка на кран. Она полностью пластиковая, и у нее есть вот такой шарнир, который позволяет ее вертеть по кругу. Внутри сетка, но я, честно говоря, хотела немножечко другое. Я хотела, чтобы можно было регулировать струю, но здесь это невозможно. Это моя вина, я плохо посмотрела. В пакетике оказалась прокладка, которую я чуть не выбросила. На кран она встала хорошо, все в порядке, но все-таки это не то, что мне было нужно. А эту посылочку очень ждала моя дочка. Здесь пришли туфли для Барби. Комплект. У нас уже, конечно же, был такой комплект, но он весь был утерян, как вы понимаете. Пластиковые туфельки, сапожки, пуанты и все, что нужно для маленькой модницы и Барби. Когда я заказывала, я знала, что может возникнуть эта проблема. Наша Барби с плоскими ногами. Обычно у стандартных Барби они как бы на мысочках стоят, а здесь вот такая плоская. Ну, нацепить туфли, конечно, удалось, но все это, как понимаете, смотрится не очень. Мы подумали, что, может быть, пуанты подойдут, они более плоские, но тоже смотрятся не совсем так, как нам бы хотелось. Вот они. Но мы не сильно расстроились, потому что, как вы понимаете, Барби у нас не одна, и остальные стоят на мысочках, и им такие туфельки подойдут. Ну, а эта Барби будет ходить в своем. Вот такие прозрачные туфельки очень понравились дочке, и мы все же смогли на нее натянуть, и более-менее ничего они смотрятся. Но посмотрите, сама Барби какая-то косолапая. Что-то у нее и с ногами все не очень. А следующую посылку я приняла за сборную. Но, как впоследствии оказалось, это одна посылка. Поэтому начала я вот с этой белой коробочки и с удивлением обнаружила там блок питания. И поняла, что это, в общем-то, одна посылка. И здесь мне пришла швейная машинка ручная. Очень мне хотелось попробовать. Есть еще наподобие степлера на Алиэкспресс, но я не стала их брать, на них не очень отзывы. А вот про эту машинку очень хорошо отзывались. Взяла я ее для быстрого мелкого ремонта и для дочки, которую буду обучать шить одежду. Все для той же Барби. Здесь у нее отсек для батареек, 4 батарейки типа 2А пальчиковые, но есть еще и блок питания. Это варианты у продавца, то есть можно и с ним заказать, можно без, и от этого зависит цена. 3,5 вход, мини-джек здесь, вот сюда вставляется и в сеть. В наборе также находятся 2 шпульки с белыми нитками. Вот такая пластиковая палочка, это для катушек длинных, запасная игла и нитковдеватель. Ну, конечно, давайте ее потестируем и разберемся в принципе с ней. Итак, вот она, эта машинка. Я ее уже воткнула в сеть. Здесь уже загорелась лампочка блока питания, то есть машинка должна работать. Итак, на корпусе кнопка, которая приводит машинку в движение. Если поставить вот такое положение, то кнопка работать не будет. Это очень удобно. Она защищает нашу машинку от ненужных движений. Вот это колесико нам с вами поднимает иголку и опускает ее. В этой машинке это происходит все вручную. Для меня все это очень ново, потому что я все время шила на обычных стандартных машинках. Итак, иголочка наша поднялась. Здесь у нас шпулька, которая легко заправляется. То есть мы сюда просовываем в дырочку, потом нашу ниточку проводим вот здесь и вставляем ее в иголочку.
Здесь все это на пружинках. Это регуляция у нас натяжения нити. И шпулечка тоже у нас вот на такой пружинке. Лапка машинки поднимается вот таким образом. Никак она не фиксируется. То есть мы ее держим пальчиком и вытаскиваем материал. Снова его вставляем. И все это вот мы вот так вот держим. Обратите внимание, что здесь нет никакого отсека для второй нижней нитки, как я привыкла. То есть здесь все происходит с помощью одной шпульки. И также хочу обратить ваше внимание, что иголочка здесь вставляется срезом вперед. С обратной стороны на корпусе ничего нет, кроме винтов, с помощью которых ее можно раскрутить. А здесь есть вот такое отверстие, заглушка, и с помощью этого отверстия можно смазывать механизмы этой машинки. С устройством машинки мы разобрались, теперь осталось выяснить главное, как она шьет. Я взяла вот такой кусочек материала типа джинса, это нижняя часть брюк, вставляем наш материал, опускаем лапку, и она надежно фиксирует. Дальше мы опускаем иголочку с помощью вот этого вот колесика. Когда вращаете колесико, там будет такой характерный щелчок. Значит, все, уже нормально, иголка опущена. Я снимаю с предохранителя нашу машинку и поехали. Я специально оставила вам звук, чтобы вы слышали, как она шьет. Ну что же, шьет она прекрасно, очень легко. Посмотрите, с другой стороны петелечки. Такие петельки делает, видимо, механизм, потому что мы шьем с одной шпулькой. И я, честно говоря, удивлена, такая малышка и такая мощность. Теперь мы усложняем задачу, и я возьму вот эту вот двойную часть этого кусочка. Все то же самое закрепляем, не забываем поднимать иголочку и опускать. И вновь наша машинка прекрасно справляется с этой задачей. Никаких препятствий на пути она не встречает. Очень здорово, можно поворачивать как угодно и зашивать все, что угодно. Классно, мне понравилось. Подумаешь, еще и вышивать могу, и на машинке тоже. Под рукой у меня не нашлось другого типа ткани, чтобы быстренько вам показать, но знаю, что говорят, что кожу шьет очень хорошо, а трикотажный материал она все-таки немножечко подтягивает, но с этим можно справиться, если подложить под материал бумажку, и тогда она шьет прекрасно. Вот таким образом мы вытаскиваем. Она никак здесь, вот у нас как две ниточки обычно не получается, но мы туда-сюда прошиваем и зафиксируем наш шовчик. В общем-то, я удивлена, приятно. Мне такая машинка сгодится для подшивания, например, штор, ну и, в общем-то, какой-то мелкой и быстрой работы. Ну и к тому же моя дочка, надеюсь, будет делать красивые платье для своей Барби. А в этой посылке мне пришли хайлайтеры. Я их ждала с августа, то есть больше, чем полгода они ко мне добирались, и я уже успела открыть спор, но они пришли, и я спор закрыла. Я уже встала в стойку и готова ловить тапки, которые сейчас у меня полетят по поводу китайской косметики. Скажу сразу, я никогда не пользовалась хайлайтерами и решила попробовать, что это такое, с чем это едят. Для таких же, как я, объясняю, что это что-то вроде жидкой пудры, которая придает сияние коже на лице. Поскольку я не знала, какой именно тон мне подойдет, я взяла попробовать два, светлый и темный. Вот таким образом это все распределяется, очень симпатично блестит. Второй тон, как мне кажется, подойдет к моему тону кожи лучше, мне он больше понравился. Запаха никакого нет, ну, скорее как бы такой, как вот у пудры, только она жидкая, что ли. Самое главное, что никакой аллергии у меня эти хайлайтеры не вызвали, поэтому буду пробовать, пользоваться. Не знаю уж, по каким критериям их оценивают, может, они скатываются, не скатываются, но у меня ничего не скаталось, мне все понравилось. Буду штурмовать, чтобы быть красивше всех на свете. Это тоже мини-сборная посылка, здесь у нас всего два товара.
И начать я хотела с того, который мне казалось нужен мне прямо сейчас, и я ошиблась. Это оказался другой. Это у нас держатели для простыни на кровати. У меня есть большая проблема. У меня съезжает простынь постоянно, так что аж уже бесит. Поэтому я решила взять 10 штук вот таких пластиковых держателей. Это самый дешевый вариант, который есть на AliExpress. Там есть, конечно, и другие, но я решила попробовать с них. 10 штук в комплекте. И вот посмотрите, у моих детей вот такие вот матрасы. То есть у них есть вот такая штука, на которую можно их зацепить вместе с простыней, чтобы она не дергалась. Но на этих кроватях мне не требуется держатель, потому что простынь вполне себе заправляется вовнутрь кровати, а нужны они мне для моего дивана. Сейчас я покажу, как я рассчитывала их использовать. Вот он мой диван, он достаточно здесь мягкий. Взять в складочку вместе с простынью, и чтобы все это дело у меня держалось. Давайте пробовать. Очень неудобно снимать и одной рукой это делать, поэтому я закрепила без вас. И в принципе держит простынь нормально. Но если ее вот так вот теребить, то она, конечно, отваливается. Я попробовала поспать на этом, но если не прыгать и не скакать, то все прекрасно держится. А вот как раз вот эта посылка оказалась та, которая мне нужна. Упакована в китайский воздух, очень приятно. Это держатель для телефона, а я брала его для своего штатива, на который я вам снимаю, потому что у меня вот эта вот часть, к сожалению, пришла в негодность. Они у всех стандартные, вот так вот раскручиваются, и в этой части она у меня лопнула, но не потому что некачественная, а потому что я с усилием ее накручивала. Здесь простой механизм, сюда вставляется телефон. И давайте я вам покажу, как это выглядит. Вот это мой штатив, на который я вам сейчас снимаю. И это старый держатель. Здесь, как видите, стандартный винт. Видите, здесь у меня это дело все раскололось. И вот этот держатель оказался поменьше размером. Но, собственно, меня это никак не огорчает, потому что он подошел и прекрасно держит телефон. Вот, а эту посылку я очень ждала. Это мне пришел силиконовый ёршик с подставкой. Запакован тоже в китайский воздух. И я его взяла в комплект к своему держателю для туалетной бумаги, который я вам тоже показывала. Предполагалось, что они будут одной фирмы, но, видимо, в поисках низкой цены я не обратила внимания, что фирма немножечко другая. В комплект входит вот такая клеющая поверхность, на которую мы будем цеплять наш держатель. Силиконовый ёршик. У меня, честно говоря, никогда не было силиконовых ёршиков, только вот такие синтетические щетиночки. И оказалось, что он очень удобен. Ручка этого ёршика состоит из двух частей. Мы ее закручиваем и также прикручиваем сам ёршик к вот этой вот ручке. Пластик очень качественный, ничего не скажешь, точно такой же, как и в моем держателе для туалетной бумаги. Только вопрос в том, что мы немножечко не попали в цвет, потому что я заказала розовый, как и у меня тут, а здесь все-таки он какой-то розово-серый и темнее. Ну и фирма звучит по-другому, там фирма Экоко. Но что самое интересное, здесь вот так вот выдвигается полочка, и можно положить, ну, например, какую-то губку. Сюда вставляется ёршик, а в эту часть можно поставить освежитель воздуха. На задней поверхности ответная часть для нашей клейкой вот этой ленты, на которую мы будем пристегивать его. Я, честно говоря, не отношусь к тем людям, которые бьются в истерике от того, что не совпали цвета и не получился комплект. Для меня главное функционал. Итак, вот он мой держатель для туалетной бумаги. Очень мне нравится, фирма Экоко. Вот так это все выглядит. Нажимаем. Здесь находится туалетная бумага, очень легко вставляется, выкручивается, а здесь у нас ящик, в котором я храню влажные салфетки. Также есть полочка и вот такое отверстие, прорезь для мобильного телефона или планшета. Ну, а это я уже прилепила свой ёршик. Как видите, да, цвет сильно не совпадает. То есть и там он звучит как розовый, но, видите, здесь смотрится серым. Ну и да бог с ним. Он мне очень нравится, очень удобный, маленький, компактный в нашем небольшом туалете. Хорошо он разместился и не мешает.
Полочка открывается, ставим сюда наш освежитель. Прекрасно, я довольна как слон, собираюсь выпустить видео топ лучших вещей и думаю, что они тоже войдут в это видео. Следующая посылка тоже сборная, но в ней уже товаров побольше, аж 5 штук. И поскольку они у меня забиты в приложении, где посылка, я точно знаю, что здесь должно быть. На ощупь я определила в этой посылочке нужную мне вещь, но показывать я ее сейчас не буду, потому что это часть подарка на 8 марта моей дочке, а она смотрит мои распаковки. Зачем тогда я ее вообще показала? Ну, во-первых, повесить интригу, а во-вторых, у нас есть такие внимательные зрители, которые считают посылки в сборных. В этой посылке пришла очень нужная вещь. Это мешочек, который может служить и грелкой, и пузырем со льдом. Принцип действия очень простой. Сверху крышечка, которая должна герметично закрываться. Сюда мы наливаем воду и в зависимости от того, что мы от нее хотим, делаем или пузырь со льдом, положив ее в морозилку, или наливаем горячей воды, и у нас получается грелка. Материал очень плотный, приятный, а внутри как будто бы прорезиненный. У продавца 3 размера таких мешочков. Я выбрала S, и это самый большой размер, как ни странно. Но мне показалось, что как раз такой диаметр будет очень удобным. Конечно же, я сейчас налью туда воды, и мы с вами посмотрим, насколько герметично закрывается этот мешочек. Без косяков, конечно, не обошлось. Вместо того, чтобы подставить под кран и включить воду, я протащила ее через всю струю. Соответственно, замочила край. Поэтому это не говорит о том, что она не герметичная, она не проливается. Закрываем плотненько нашу пластиковую крышку и барабанная дробь переворачиваем наш пузырь. Слава богу, все закрыто герметично, ничего не проливается. Как вы можете увидеть, фон тоже абсолютно сухой. Я из этого мешочка сделала пузырь со льдом, и он у меня все время лежит в холодильнике, потому как травму запланировать невозможно. А грелку можно всегда сделать очень быстро, и я думаю, что я закажу себе еще таких пузырей. Очень нужная вещь в хозяйстве. Всем советую. Правда, странно, конечно, что настолько маленький размер самого большого пузыря, но в целом, мне кажется, его хватает. А эту посылку я начала по наитию открывать очень аккуратно и не зря. Здесь мне пришло 2 набора силиконовых крышек. Я уже не раз их показывала, мне они очень нравятся, и у продавца они продаются вот так вот по 12 штук. В каждом наборе 6 штук, и крышки эти разного диаметра. Мне очень нравится вот эта большая крышечка, потому что она замечательно закрывает чашу для мультиварки. Растягиваются они прекрасно, и в целом я уже беру не первый раз и всегда ими довольна. Вот такие разные размеры. Самая маленькая мне подошла, не поверите, на баночке с кошачьим кормом. Но здесь я обнаружила, посмотрите, дефект, который при растягивании превращается в дырочку. И очень расстроилась. Впервые со мной такое. Всегда приходили хорошие. И, конечно, я пошла в обратном порядке, чтобы проверить на это дело все остальные крышки. И, к сожалению, вот у этой крышки, посмотрите, видите, прямо при вас она раз и порвалась. То есть вот такие дефекты. Спор, конечно, я открою и верну часть денег. Ибо нечего подсовывать мне некачественный товар. Мне деньги тоже не падают с неба. И, естественно, мне пришлось вскрыть второй набор. Делаю я это на камеру. И вам тоже советую, даже если вы не блогер, снимайте на камеру. Ну, удалите потом эту запись, если все хорошо. Но спор таким образом выиграть гораздо проще. Но другой комплект, слава богу, оказался нормальным. Какие-то пятнышки есть, но они не делают таких дырок. Конечно, я расстроилась, не люблю, когда так происходит, думаю, никто не любит, но ничего страшного, у меня есть еще комплект, и такие крышечки там есть. А в этой посылочке мне пришел силиконовый чехол на мой планшет iPad mini 2. Дети у меня порвали мой красивый цвета морской волны, как я люблю, и
ужасно. Я не нашла такого цвета сейчас чехлов на Алиэкспресс. Но решила, что это судьба, и можно взять что-то поярче. Вот, посмотрите. Ну, он у меня не морской волны, мятный. Посмотрите, что сделали. Как будто бы грызли. Ну, просто кошмар какой-то. Ну, в общем, взяла я вот такой желтый. Но он оказался не желтый. Камера правильно передает его цвет. Розовый и какой-то вот он желто-салатовый, что ли. Смотрится очень здорово. Все отверстия совпадают. Ну, в общем-то, я такими чехлами пользуюсь давно и очень ими довольна. А в этой посылочке мне пришел хаб. Я такие вещи очень люблю, как вы знаете, и мне все время требуется много разных розеток. Поскольку сейчас все на USB, такая штука мне вполне подойдет. Что здесь от меня хотят, счастлива я или несчастлива? Спасибо. В общем, не очень поняла. Ну да и бог с ним. Вот он, собственно, сам хаб, он небольшой, но рассчитан он на 6 входов. И также может карточки читать. То есть его можно подключать к компьютеру. Но я его взяла не для компьютера. Я его подключу в какой-нибудь свой другой хаб или блок питания. И отсюда уже можно будет заряжать несколько телефонов. Давайте проверим, как он работает и работает ли он. Но здесь вот в помощь мне опять приходит мой любимый Powerbank. И будем проверять вот на этой лампе, которую я неизвестно зачем купила, и теперь не знаю, куда ее применить. Девочки, для маникюра она мне не подходит, сразу говорю. Стало быть, я нашла для нее применение, будет вот такой проверяшкой для моих разных устройств. В каждый отсек я вставляю эту лампу, везде все работает замечательно, надеюсь, карты работают тоже. Ну а сейчас время маникюрных посылок. Кому по барабану, можете отключаться. Спасибо, что были со мной. Приходите еще, будет много интересного. Ну а у меня в этом блоке всего одна посылка. Вот такая кисточка, которую мы с вами уже видели. Она для смахивания пыли. Я давно ее хотела, мне так нравится эта рыбка. И у нее такие мягкие щетинки. В общем, красота, да и только. Но, девочки, в ближайшее время у меня будет очень мало чего из маникюра, потому что, похоже, я достигла стадии «у меня все есть». По крайней мере, пока мне так кажется, и я особо ничего больше не заказывала. Ну а на сегодня у меня все. Надеюсь, вам было со мной интересно, а главное полезно. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и жмите колокольчик. Приходите ко мне в Инстаграм, там много интересного. Есть расписание распродаж на Алиэкспресс, оно будет всегда перед глазами. А также я приглашаю вас подписаться на мой второй канал. Тех, кому нравятся книги и кто любит их слушать. Там я сама читаю книжки, которые я люблю. Ну и, конечно, я желаю вам всем удачных покупок, пользуйтесь кэшбэком, возвращайте часть денег. Это здорово экономит, и на это тоже можно что-нибудь купить. Ну а я желаю вам всего хорошего.